Привет, вы на канале Занакот, и сегодня будет обзор на мой скетчбук. Первые рисунки на сегодня — это мой персонаж Люта. Это вот такая вот лисичка. В прошлом обзоре я показывала вам ее скетч. Вот я решила сделать ее своим персонажем. Также хотела сказать то, что здесь у нее нет одного глаза, то есть она слепа на один глаз. Хотела сказать вам по поводу фона. Вот этот вот дым должен был быть за самой Лютой, то есть не перед ней. Но у меня получилась слишком большая рука, поэтому мне пришлось сделать этот фон перед ней, чтобы закрыть эту руку. Ну, в принципе, результатом я довольна. Следующий рисунок — это вот такой вот персонаж. Я еще не придумала историю, даже имени. Может быть, она будет просто рандомным персонажем, а может быть, я сделаю своим персонажем. Ну, пока что я не знаю. Вряд ли я буду ей придумать какую-нибудь историю. Ну, может быть, второстепенным персонажем она и будет. Также хотела сказать, что эту позу я увидела в Пинтересте. Мне очень понравилась, я решила ее нарисовать. В принципе, мне она понравилась, как выглядит. И еще хотела показать вам скетч. Это должна была быть Люта. Она должна была быть изначально выдрой, но все-таки я решила сделать ее лисичкой. Ну, может быть, я все-таки доделаю этот рисунок, и она будет выдрой. Но это еще неизвестно. Следующий рисунок — это вот такая вот кошечка. И, может быть, это будет пестрецапка. То есть, может быть, у нее будет вот такой вот окрас. Но если я изменю ее окрас, то тот же характер, та же история у нее останется. То есть, это будет та же пестрецапка, только другого окраса. И также хотела сказать то, что ее буду звать Кадриана, но в мире котов-воителей ее буду звать Пестрецапка. Так что если я буду говорить одна мою ос либо Кадриана, либо Пестрецапка, то не удивляйтесь и не путайтесь. Изначально я хотела сделать этот бантик на ее шее, то есть сзади, как у Дарлин, но я все-таки вспомнила, что у меня есть уже такой персонаж, что у Дарлин у нее он находится сзади, поэтому я его нарисовала впереди. Ну, в принципе, мне сам окрас понравился. Может быть, все-таки я ее поменяю, но это еще не точно. И, кстати, пишите в комментариях, понравилась вам новый окрас Пестрецапки или нет. Также здесь я делала скетчи. Также ее бантик, может быть, я буду рисовать на затылке, либо на шее. Ну, скорее всего, будет на шее, но может быть и на затылке, я еще не определилась. Мне очень понравился этот скетч, может быть, я его сделаю в Диджи. Следующий рисунок — это львиный гриф, или же львиное сердце, и златошейка. Мне эти коты очень нравятся как персонажи, поэтому я их решила нарисовать. В принципе, златошейка получилась нормально, но мне вообще не нравится, как получился львиный гриф. Вот эта вот часть морды вообще не получилась, ну, в принципе, ладно, нормально. Изначально я хотела сделать ему фон, но потом все-таки мне вообще не понравился львиный гриф, я, короче, психанула и нарисовала им только траву на заднем фоне, и все. Следующий рисунок — это мой старый персонаж Лилия. Я решила нарисовать, и вообще я решила то, что я как бы додумаю ее историю, придумаю еще каких-то персонажей, добавлю ее в какой-то из своих племен. Вот. Также я вот здесь вот решила нарисовать скетч ее, то есть это все одна и та же кошечка, и здесь тоже она. Хотела чуть рассказать вам о ее характере. Изначально, когда я только познакомилась с котами-воителями, моим любимым персонажем была белка. Лилия вообще очень сильно похожа на белку, то есть характером. Вот, поэтому этот персонаж, может быть, даже станет главным, но это вряд ли. Следующий рисунок — это вот такой вот скетч. Возможно, я его доделаю к следующему обзору. Ну, пока что я скажу, кто здесь нарисован. Значит, это Златосвета, пара Лилии, и их котята Златушка и Тенечек. Мне здесь очень понравилась Златушка, как получилось. Ну и Златосвет, в принципе, ничего. Но мне не понравилась поза Тенечка, поэтому я, возможно, его переделаю, нарисую где-то вообще, может быть, не на этом месте. Но пока что, в принципе, мне нравится, может быть, я его доделаю. Следующее — это опять я решила нарисовать Лилию. Здесь она оруженосец со своими подругами, значит, ее звали Цветолапка, это Кедролапка и Пылалапка. Значит, Кедролапку будет звать Кедровница, а Пылалапку ее будет звать Пылающая, либо Огнелика.
Значит, история здесь такая, то, что у Кедролапки ранила лапа, ну и Белолапка и Цветолапка пришли ее навестить, и Цветолапка решила всех развеселить, и, в принципе, ей это удалось. Хотела сказать по поводу эмоций Цветолапки, то есть она не вылизывает себе лапу, а просто корчит рожицы, ну, я надеюсь, это понятно. Следующий рисунок, я его не до конца доделала. Это персонажа зовут Милея, это будет сестра Николь, вот этого персонажа. Также здесь должен был быть нарисован ее брат-близнец, но все-таки я решила, что здесь будет нарисован ее сестра-близнец. В следующем видео я покажу результат этого рисунка. Но пока что мне понравилось, как мне получилась Милея. Здесь я решила ее стилизовать, и в принципе мне она понравилась. Это опять же пестрецапка, но в этой вселенной ее зовут Кадриана. Я, наверное, оставлю этот окрас. Решила нарисовать вот такую вот позе. Эту позу я увидела в Пинтересте. Решила нарисовать ее более в реализме. Здесь у нее получились большие, огромные, миленькие глаза. В принципе, мне понравилось, как получилось. Здесь я решила нарисовать вот такие вот звездочки. Такие звездочки я рисовала на фоне у моей первой ос огненной. Следующая это пятнистая звезда в виде фурии и также во вселенной Гарри Поттера. В принципе, результатом я довольна. Мне очень понравился фон, наверное, это единственное, что мне здесь понравилось. По поводу ее одежды, ну, в принципе, нормально, но мне не очень нравится ее обувь. Может быть, я, когда буду ее перерисовывать или рисовать еще раз, я сделаю более детализированную верхнюю часть одежды. Также пишите в комментариях деканом, какого факультета она бы была, если бы была во вселенной Гарри Поттера. И последний рисунок на сегодня. Это вот такой вот персонаж. Я пока что не дала имя, но я точно знаю, что она будет одним из главных персонажей, наверное. Здесь, я надеюсь, у меня получилось передать ее маленький рост, то есть это должно было передаться за счет ее большой головы. Надеюсь, у меня это получилось. Также мне очень понравился фон, как получился. Сделала я его пастелью. Также мне понравилось, как получились ее волосы. Да, я заметила то, что если я рисую морских фурий, то у большинства это волнистые волосы. То есть у моего главного персонажа Пелагеи и также у этого персонажа тоже. И то, что она морская, я думаю, выдает ее ракушки. Изначально это должны были быть жемчужины, но все-таки я решила сделать, чтобы это были какие-то ракушечки. Ну и надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Диана Кот. Всем пока!